Здравствуйте, уважаемые подписчики! Сегодня у нас коротенькое видео. Можно сказать, видео ни о чем. Это просто технопорно. А больше видео про людей с очень накачанными пальцами. Принесли мне вот такой вот брелочек Starline A92. У него не работает самая большая кнопка. Самая главная кнопка, которая закрывает машину. Но проблема в том, что эта проблема не только Starline A92. Это проблема всех Starline'ов с большими кнопками. Потому что внутри нет никакого фиксатора. И можно нажать так, что кнопочка оторвется, как в данном случае произошло. Я не знаю, как они их разрабатывают, может быть специально так. Брелок стоит совсем невменяемых денег, очень дорого. Можно, конечно, купить китайские, если китайцы производят их. Но проблема китайских брелков в том, что у них дальность очень маленькая. Они сильно упрощают схему. И, соответственно, он плохо работает. Недалеко. И очень много брака у китайцев. Бывает так, что он вообще не работает изначально. Привязать его невозможно. В данном случае ремонт очень простой. Мы залуживаем, просто убираем лишний припой, который там остался заводской. Ставим кнопочку. Там есть два штифта на кнопке и в плате два отверстия. Она ставится четко по этим отверстиям, чтобы стояла ровно по месту. Здесь очень важно просто хорошо припаять кнопку. Хотя, в принципе, это не сильно помогает, потому что через некоторое время брелок приносит снова с тем же самым результатом. Так что у кого есть Starline, вы сильно не давите на кнопочку. Достаточно давить до щелчка. Потому что кнопочки тактильные, хорошо срабатывают, слышно. Если кнопочка сработала, но ничего не произошло, не надо давить дальше, потому что она просто тупо отломается. Тогда вы пойдете в мастерскую куда-то, где вам смогут ее припаять. Очень часто бывает, что кнопочка отрывается вместе с дорожками, тогда уже совсем все плохо. По бокам кнопки это монтажные отводы, то есть они никуда в схему не идут, они просто припаиваются, чтобы кнопка держалась. Два других электрода с задней стороны кнопки это как раз есть контакты кнопки, которые замыкаются. Если оторвались эти дорожки, которые сзади, то их еще можно восстановить. Но если оторвались боковые дорожки от платы, то кнопку можно только приклеить. Очень не рекомендую это делать суперклеем, потому что когда она в очередной раз отвалится, а суперклей не способен сдержать силу накачанных пальцев, тогда потом просто невозможно будет поставить другую, потому что суперклей, во-первых, очень сильно приклеивается, его нужно спиливать болгаркой. Во-вторых, при пайке можно нехило отравиться, потому что суперклей выделяет очень ядовитые вещества. Так что не качайте пальцы. От этого брелкам сигнализации очень плохо бывает. Все, в принципе, ремонт закончен. Собираем брелок. Сейчас проверим. Машины, правда, рядом нету.
поэтому ничего не откроется, не закроется, но будет видно на дисплее проходящую команду. Команда проходит, все нормально. Батарейка, правда, села, но ничего страшного. Все и так можно проверить. Батареечку, конечно, надо заменить. Батарейки в этих брелках садятся достаточно быстро, в пределах месяц-два, в зависимости от того, как пользоваться. Если вам понравилось это видео, ставьте лайки, подписывайтесь, звоните в колокольчик. Если это видео вам чем-то помогло, вы можете отблагодарить автора по ссылке под видео.